Мої вітання з вами програма Я знаю як та я, її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми разом з вами будемо робити в одній із технік ось таку декоративну пляшку, яка може стати прикрасою для вашої оселі, а також може бути чудовим подарунком для близьких друзів та знайомих і допоможе нам у цьому Оленка Хеленка за псевдонімом або ж Олена Контратенко. Добрий Доброго день дня. розкажіть, будь ласка, детальніше, що сьогодні будемо робити. У нас часто в хозяйстве остаются красивые бутылки, и мы не знаем, что с ними делать. Можно разными техниками их украсить, вписать их в наш интерьер. И это совершенно не так сложно, как вам кажется. Uh -huh. Я хотела показать разные варианты декора стеклянных, деревянных поверхностей. Ну, в основном бутылки стеклянные. А мы сегодня будем работать что-то винтичной технике. Я да. Я, я думаю, что у всех дома есть такие простые материалы, как яичная скорлупа. Этого добра в каждой семье. Хватает. В чем ее особенность? Яичная скорлупа дешевый материал, но в то же время он самый твердый материал, uh -huh. потому что эмаль куриного яйца намного даже тверже, чем эмаль зубов. Есть разные оттенки натуральные, то есть можно еще и узоры выкладывать, цветовые. И э, вот я взяла самый простой э, материал и думаю, что можно это увидеть, как это делается. Это несложно. Для этого я еще взяла акриловую краску, э, чтобы прокрасить бутылку. Uh -huh. Зачем я это э, беру, прокрашиваю бутылку? У нас э, есть э, скорлупа которая дает трещинки. Это называется uh -huh. яичное кракле и между трещинами должны быть контрастный э, цвет. И вот этот цвет э, он вначале наносится на бутылку. Угу. То, а, то с... мы прокрашиваем да. Прокрашу, да? Затем мы будем поэтапно от темного к светлому заклеивать яичной скорлупой. И для этого мне понадобится клей прозрачный. Это может быть момент кристалл это могут быть и э, ПВА ага. опять же самые дешевые материалы и э, нам еще может понадобиться э, если мы хотим какие-то узоры или пространства не заклеивать скорлупой а оставить их четкими и э, ровными, э, скотч малярный, он э, легко отклеивается, не оставляет э, грязных следов, не надо потом будет с усилиями вымывать э, бутылку. Угу. Ты ж починаем? Да. А, с чего мы начинаем, я так понимаю, с прокрашивания, да? Да, я взяла специально палочку, чтобы э, нанести краску на поверхность и э, возьму мочалочку. Э, почему мочалка не кисточка? Мочалка создает ровный э, ровную поверхность и э, возможность быстрее прокрасить. Это наносится, создается, во-первых, чуть-чуть шершавая поверхность, на которую яичная скорлупа легче будет наклеиваться. Uh -huh. Краска у меня с перламутровым эффектом. Ну, вот мне захотелось такой состаренный эффект и с легким отблеском. Есть более покрывные краски, которые полностью закрывают одним слоем. Есть краски чуть-чуть прозрачные. Мы уже в разных мастер-классах с разными красками работали. Эта краска у меня по парцеляние, то есть по uh -huh. керамике, по стеклу ее можно запечь в духовке и она уже не будет не смываться, то есть бутылка легко моется. Можно брать обычную акриловую краску. То есть это не так важно что есть под рукою и какие цветовые предпочтения у каждого человека, какой интерьер, uh -huh. какое настроение. Это все влияет на выполнение и на технику. Когда у нас стрижка подсохла уже пляшка наша, я так понимаю, мы теперь приступаем до поклейки скорлупы. Да. Что нам нужно с ней сделать? Нам нужно на какой-то кусочек поверхности нанести клей. Клей у меня э, универсальный, то есть на любую поверхность можно э, приклеить и дерево, и бумагу, ага. и пенопласт, поэтому мне он нравится, он легко в, в, в пользовании. Я э, проклеиваю э, поверхность не сильно большую, но э, достаточно, чтобы. Взять вот этот наш кусочек. Uh -huh. Я иду э, от темных цветов к uh -huh. светлым. Чем хороша скорлупа? Э, ее можно вот на месте раз раздавить и э, видны уже трещинки. Uh -huh. э, вот это и есть яичная э, крокле. То есть э, в декупаже мы это добиваемся с помощью кракелюра, чтобы uh -huh. краска растрескивалась. А яйцо, оно уже само по себе создает эти все трещинки. Э, в нижний э, слой я вот это сейчас самым темным цветом заполню. Дальше постепенно будет градация цветов. Uh -huh. И э, вверху я сделаю э, более ну, белый цвет. Uh -huh. И если нам захочется горловинку бутылочки мы за... замотаем шнуром угу. такой. Чем хорошо яичная скорлупа? Из нее можно делать замечательные узоры. Для этого вы выделяете какой-то кусочек, скотчем все заклеиваете, а в этом кусочке вы выкладываете нужный вам цвет или форму. Причем, я так разумею, что ее можно на помолоть, чтобы это была такая молота. Наверное. Можно. Я делала это на новогодних бутылках и как мукой потом угу. посыпала. Еще яичная скорлупа интересна тем, что белые яйца можно прокрасить в любой цвет и угу. выкладывать картины, но это более кропотливая работа, потому что кусочки нужны определенной формы. Здесь вот я могу как бы не сильно подгонять угу. какой есть размер, я взяла, а там надо и треугольнички вырезать. То есть картины это более сложный декор. И в этой технике нужно усидчивость если хотите попробовать это очень несложно и даже приятно сейчас начинаем использовать уже другой оттенок я просто покажу как эти переходы постепенно будут наплывать чуть-чуть э, дольше потому что клей не так быстро сохнет как э, такой прозрачный и э, получается дольше по времени uh -huh. и вот сейчас поэтапно сейчас к белому цвету мы перейдем все это конечно время занимает программа у нас не так продолжительно поэтому хочется показать как бы результат хоть на каком-то участке так. Можно вот между белым еще вставлять вот эти полутона, тогда ну как бы постепенный эффект будет. Угу. Можно пятнышки делать. Ну то есть тут уже фантазия. Кому какие формы, узоры нравятся? Вот можно и, например, просто я зубочистку не взяла, чуть-чуть угу. это неудобно. Тобто, вже вот постепенно видно mm -hmm. э, переходы. Так, да, дуже гарно виходить. Э, коли потім у нас вже буде готова вся пляшка, обклеєна з ми чимось його покриваємо. Да. Э, лаком э, акриловим на водній основі. Опять же, э, тут э, особенности і трудностей ніякої нету. Тобто ми наносимо э, клей на поверхність. Чтобы зафиксировать э, эту нитку, начинаем мы с самого низа. Э, краешек приклеиваем. И когда э, натягиваем нитку, обязательно надо на краешек э, найти, э, чтобы придавить чтобы угу. этот край потом у нас ниоткуда не э, вылазит. Я отрежу небольшой пока кусочек, угу. чтобы легче было. И начинаю обтягивать. Клей э, прозрачный, поэтому э, незаметно. И будем просто высыхая. Да. И я думаю, что вот... Э, еще можно будет бантик какой-нибудь добавить, чтобы это интересно смотрелось. Но тут уже как фантазия. Что еще можно наклеить? Вот я на море была, э, насобирала э, стеклышки, которые э, полностью э, об камни обтерлись. Вот они полупрозрачные и создают очень интересный эффект. Можно делать подсвечники, то есть вот эти камушки вы наклеиваете на поверхность. Можно взять даже обычную каменную соль, морскую, угу. потому что крупные э кристаллы. И опять же, наклей, наклеить соль, и получается очень интересный эффект полупрозрачности, легкости. И у вас индивидуальная работа, которой нет ни у кого. Тобто, ось таким чином ми повністю горловину нашу приклеюємо, і у нас вийде така чудова декоративна пляшка. Ну, як завжди, я нагадую, що, мабуть, головне це бажання і фантазія. Да. І тоді все можна зробити. А з вами була програма Я знаю як, я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться, нас за тиждень ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете, тепер я знаю як. Thank you.